Катя плачет. А Катя смеется. А Катя зевает. Ага, а чихает. Ну, давай, Барби, давай. Кто у нас стоит не съем? Спасибо. Ручки спрячь. Спрячь ручки с хлебушком. Ой, нету. Нету? Нету ничего? Хлебушек, Катя. А вот он. Съели. Ой, какой хлебушек вкусный. Лицо-то у оператора, это лицо-то, лицо. Я папа тоже с тебя сниму. Доставай фотоаппарат, включай, будем папу снимать. Доставай его. Возможно, а вот что невозможно, так это честный возврат долгов. Если правительство решит, Четки работают. Кит, Андрюх, не снимай этот стол пустой такой, что ты? высокий же.